Война никогда не дает, она забирает. Это ее, наверное, такая вот плохая натура. Что-то останется, что-то останется такое, знаешь, которое вот со мной, которая, ну вот его не высказать. Осознание, наверное, того, что мы можем что-то сделать без подзаказок, без каких-то указателей и без, ну знаешь, так скажу, горного барабана, вот если можно так. То есть, даже в принципе этому есть одно хорошее слово, без показухи. То есть такие вещи, которые делаются под. Потому что делаются. По золу души. Страшно было, потому что не верилось, что война близка. Нет, ну, знаешь, я прекрасно понимал <coughs> на тот момент, что да, это боевые действия, но знаешь, боевые действия в телевизоре, и боевые действия, когда ты их видишь, ну, вот, перед разные вещи. Вот. Да, было тяжело, был шок, наверное, был. Вот. Потом все стирается потихоньку. Может быть, даже не за один раз. Ну, в принципе, немножечко уходит. Э -э приходит, ну, не рутина, наверное, а даже спокойствие, скорее всего. Уже ты понимаешь, что ты должен делать, как ты должен делать. <св> вот. Ну, а первый раз, да, был страшный, наверное, такой тяжелый. Под Донецк. Это был 2014 год, да? 2014 год, да. Зима 2014 -го года. Это был декабрь месяц 2014 -го года. Мы вдвоем ездили с моим товарищем. Он сам из Киева. Мы не доехали 6 километров до Данинского аэропорта. Мы, не доехали. мы на стороне были. Ну, видно было, короче, это все. Картину со стороны, она может быть даже несколько такая более явная, чем вот находиться там. Вот видели. Вот это была 28-я МБР. Они прикрывали фланги Донецкого аэропорта. Скорее всего, это чувство вины. Потому что там ребята, в принципе, гибнут за нас здесь всех находящихся, а я нахожусь здесь, в тепле. И хотелось что-то сделать, ну, не пафосно, знаешь, что, может быть, говорят, там для Украины спасти там. Для себя, прежде всего, хотелось. Наверное, в какой-то степени, ну, своего рода, да, успокоить свою совесть. Вот так. В принципе, я человек такой, довольно-таки общительный. Был большой круг друзей, и многие люди ушли, вычеркнулись в одно мгновение. И то, что было до войны, и то, что есть во время войны, война сейчас идет. И, наверное, то, что будет после войны, это разные вещи. Как многие люди ушли, так и появилось много людей, которые готовы помогать и которые помогают бескорыстно и многие люди которые я, с которых я знал открылись с другой стороны в основном это круг друзей близких друзей за редким исключением очень много помогали мне и помогают сейчас киевляне с которыми мы пересекаемся в онлайн. То есть я этих людей, некоторых людей я даже не видел вживую. Вот удивительно, но факт. Нельзя мерить временными сроками. История знает, и куда, как большие войны по времени, и меньшие. Вот. Не имеет смысла мерить. Просто не имеет смысла мерить. Нам это надо... Ну, пережить, да, наверное, так. Я не скажу, что разница прям, ну, знаешь, так можно сказать, что вот у нас там стандарты НАТО появились, и они придерживаются. Да, грех много. Очень много зависит еще от того, как ведут себя командиры на местах. У хорошего командира, как и у хорошего отца, и у хорошего хозяина, в принципе, все к месту и все по делу. И там бойцы... Чувствую себя намного лучше. Обеспечение, да, стало лучше по сравнению с тем, что было в 2014 году. И по сравнению вот с нынешним моментом намного лучше. Ну, меня просто часто спрашивают этот вопрос. Я уже даже, наверное, откатал ответ. Я всегда говорю, вы знаете, ребята, вот у нас... 25 лет независимости, и 25 лет одна структура разрушалась. Планомерно. Ну, планомерно или не планомерно, это уже, там, наверное, третий вопрос. Вот. Но она разрушалась. И даже за 2-3 года таких серьезных действий, да, и боевых действий, восстановить эту структуру, наверное, будет очень тяжело. Поэтому не стоит ожидать, что... Это, в принципе, относится ко всему. Не стоит ожидать, что завтра мы проснемся, и все 48 миллионов народа населения окажутся в белых штанах. Прежде всего, надо начинать с семья, наверное. Тогда, тогда какой-то будет сдвиг. Повыйти надо, есть желание. Когда уходят друзья, рассказывать. Да, говорится, в принципе, немало, но это притупляет у людей вот чувство это такое знаешь э, чувство чувство того что он, человек что-то должен делать когда постоянно кричать волки волки а люди привыкли к тому что волки волки вот они вот выскакивают там из леса до театра полноценных военных действий все-таки 100 километров разрывы у нас снарядов если и слышны только только с нас на этом на полигоне, да. Cima. Люди порой не верят, а вывозить каждого, ну, наверное, не хватит ни ресурсов, да, их можно потратить куда-то более русло. У меня это пропало быстро, пропало. Не знаю, не могу тебе объяснить по какой причине, но это в этом, наверное, нет и смысла. Тот человек, который готов, вот, ну, понимает это все, ему не нужно рассказывать. Тот человек, который не готов внутренне к тому, что вот война может в один момент оказаться и тут, ему объяснять бесполезно. Это нормально, потому что все люди разные. Ну и нужно быть готовым к тому, что твою точку зрения не будут разделять все. Тут, ну опять же, работа. Надо воспитывать там. Пионера воспитывали с детства, ну, точнее, это начиная с октября, да. Где-то такая работа, наверное, должна быть и у нас. Другое дело, что ее нет, вот на текущем. Ну, будем надеяться на лучшее.